На маленькій взятій території ми створили Африку в Україні. Тут представлено 16 країн, і всі представники цих африканських країн вони кажуть, що ми наче додому потрапили. Тут створили таке маленьке африканське село. и какими-то там домишками. Да, да, да. Ну, очень смачно. Как будто бы так и какао, не какао, ну, что-то в Я 20 лет с мамой вообще не общался, 20 лет. Только 5 лет назад я возвращался и только ну, встретились снова. И очень сложно было, потому что она французский не знает, английский не знает. То есть я приехал, русский не знал, украинский не знал. Но у меня очень большая мотивация была. И через два месяца я уже начал разговаривать на русском, уже я мог сказать то, что я хотел. Это у нас вот, скажем так, африканские вышиванки. Очень похожи на украинские вышиванки, правильно?

У меня семья первый раз приехала в Украину, они считают, что даже Украина лучше, намного лучше, чем Франция. Я их специально вызвал сюда, чтобы показывать именно, что такое Украина, потому что я тоже влюбился в Украину и хочу им показывать, что такое Украина, какие разные культуры Украины есть. И после фестиваля как раз мы будем ехать в Львов, в Карпаты, чтобы они видели настоящее.